Что, ты хочешь все-таки попробовать обмести там? Ну, а ты рукой пробовал в саму трубу? Края, там ничего нету? Да ничего тут не могу. Тут оно видно. Все нормально. Слава богу, это хорошо. Что дымоход чистенький. Вот это сняли и залезли через печку. Вот это? Да. Ну там особо ничего и нету. Да? Нет, я сама ее не вижу. Зимняя сказка. Боже, какая красота. Какая красота. Ангелочек. Вот этот заеб. Ставим забор из блоков. Далее я разлил воду. Теперь там посадил тростник и буду ждать, когда он вырастет. Также я соединил дорожки между курятником и фермой тростника. Это труба на втором этаже. Конденсат. Капец. И попытались изолировать, чтобы не приходил дым. Вот это выход. Сейчас мы это все будем вытягивать и переделывать. Вот печку мы почистили. Мы ее прекратили топить еще вчера. Грелись полностью обогревателями. И сейчас будем полностью все эти трубы снимать. Обматывать каждый вот такой шов. Это уже начал снимать, он вытягивать. Обматывать лентой. Видите? Вот текло. Прям капало прям на печку. Запах неимоверный. Вонь такая, что капец. Вот, сейчас он все это вытянет. Промажет вот там вот эти все стыки той веревкой керамической с этим герметиком. Господи, спешу быстро. Хочется так, чтобы не размазывать. Ну вот, имейте в виду, мы не ожидали такого результата, конечно. Мы надеялись, что будет все хорошо. Сама печка, в принципе, все хорошо работает. Но вот мы столкнулись с такой серьезной проблемой. Дышать было просто нечем. Из-за морозов, сейчас минус 10. Температура, получается, вверху. Труба не утепленная, тот, который кусок выходит на улицу. И очень много было конденсата. Этот конденсат прям тек прям по трубе на стыках, прям в дом. И он прям даже на печку. Не знаю, как это вымывать. Привет, мои хорошие. В общем, столкнулись мы с такой проблемой. Вот мы приехали отпраздновать новогодние праздники на дачу. И мы были спокойны, у нас же печка, мы ж месяц ей пользовались. Снег расчистили. Тогда мы пользовались, конечно, морозов не было. Сейчас на улице мороз. И мы столкнулись со следующей проблемой. У нас вот там выходит дымоход. То есть он идет не через крышу, а немножко поворачивает. Вот здесь труба стоит, вот здесь печка на первом этаже, вот так идет прямо, и потом вот туда выходит вот так вот выход. Начал образовываться конденсат. Мы не покупали ловушку, мы ж не печники, собственно говоря, и трубы ничем не были, ну, не соединены, скажем так. Вот сейчас мы разбираем полностью дымоход. Ой, господи, скользко. Вот что было в повороте. Смотрите, как можно было топить. Вот это все образовалось. Естественно, тяга была плохая. Полностью там текло конденсат прямо внутри дома, между стыками. Запах неимоверный. Пришлось прекратить топить.
и купить вот такую вот штучку. Вот. И туда будет наматываться керамическая лента между стыками. Вот так. И замазываться герметиком. Вот таким вот. Вот. Вогнестійкой. Будем надеяться, что все у нас получится. И вот теперь трубы мы почистили и поставили вон эти такую штучку. Сборник конденсата. Должно скапывать. Вот этой трубе, которая чуть-чуть поворачивает, там вообще было за месяц использования было сажи сколько, что просто палец только можно было просунуть, к сожалению. Вот так вот. Ленту не получилось провести между трубами, уплотнить у той, что мы купили. Замазали только вот этой смазкой, герметиком. Вот. И все. Вот такая теперь там будет штучка. Но будем надеяться, что все будет хорошо. С этого, возможно, нужно начинать видео, а я заканчиваю. Печь горит, трубы перевернуты. На стыках вот такой вот скотч. Кстати, нужно будет его показать, термостойкий. И сейчас уже в доме тепло. Но это было жесть. Старт, внимание, марш! Осторожно. Все, нема. Спряталась. Ну и куда ты поползла? А, ты елку расчищала. Теперь такая глубина снега, что ты не можешь, да, идти. Только надо ползти. Ползи, ползи. Скоро будет конец твоей трассы ледяной. Классно? Елку расчистила? Нет? Все, ты сдаешься? Проваливаешься. Ой, смотри, что тебя лавина не засыпала. Я такой халуся якось, йду, ще боку, якось, дай лапу, дай Вите лапу, дай. Ты хочешь, чтобы я гладила тебя, да? Ох, ты мулочка такая, хорошие собачки, большие такие, кормежки много надо. Идем.